Служение апостолов. Деяния апостолов, сплошное обличение, нам православным надобно сравнить. Какой мы верой, что же за учение, нам заповедано от Господа хранить. Читай построчно первую главу, иду во след учеников Христовых, шум многих вот их проповеди звук. Приверженцев приобретает новых, приверженцев приобретает новых. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж, нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. На крышах ветер, полотна не видно, Корнилий не приходит и слуг не присылает, в сосудах не вино, варенье и повидло, а проповедники заменены ослами. Одно единственное общее стремление, один всепотопляющий пожар, всем возвестить Христово искупление, бесценный благодатный дар, бесценный благодатный дар. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж, нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Их проповедь понятна нациям планеты, потопом исцеляющей воды. Растапливала лед, и приходило лето, и оживали мертвые сады. Молились вместе господину жатвы прислать скорее делателей в поле. Рождались общины, возникали братства, их называли хлебом жизни солью, их называли хлебом жизни солью. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж, нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. И день сегодняшний епископ приезжает, подразумевается апостольский преемник. Богослужение сразу всегдашним урожаем, не зерна полные пылит мекина и веник. Прочитали 28 глав, построчно с рассуждением, сравнением. И если правы мы, тогда Христос не прав. Не проповедь у нас, а уставное пение. Не проповедь у нас, а уставное пение. Идите в мир, ловцы бессмертных душ, всем проповедуйте Евангелие всюду. Среди семи светильников великий муж, нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Нет чуда большего, чем воскресенье чудо. Не пойму, что кашель напал на меня. Бой, война! Дай мне в кружку, блядечка. Я везде.